Как классно сделать, как правильно поставить посудомойку, чтобы она стояла криво. Вот, с этой стороны она там, а с этой стороны она тут. Классно. Ну, бывает промахи. А еще ящик очень классно крутится. Ой, обалдеть. Как классно, а? Ой, посудомойка мешает. Обалдеть. Вот хотите, чтобы у вас работало на кухне все так же? Обращайтесь тоже в Супермебель.